Всем привет! Сегодня хочу с вами рассмотреть стиральную машинку Канти, а также расскажу о типичных неисправностях, которые возникают в этой машинке, и о том, как их устранить. Подойдет для большинства стиральных машин Канти такого вот семейства, в нашем случае модель C2095. Верхнюю крышку я уже снял, так что было видно бак. Итак, фронтальная загрузка. Почему? Потому что люк спереди. Здесь вот устанавливается пластиковая панелька, которая закрывает, дополняет корпус. Вот. А вот это лючок для чистки сливного насоса. Вот там видно крыльчатку. Вот это манжет. Это активатор, пластиковая штука. Вот это сам барабан, металлическая вещь, который в баке. Бак с пластика. Вот здесь видно. Это балансир бетонный для того, чтобы сдержать машинку, когда она отжимает. Это лоток для моющего средства. Сюда засыпается моющее средство, к которому подводится вода. Отдельно два клапана. Есть два клапана. А с этой стороны накручивается наборной шланг. Вот это все скрыто крышкой. Так вот, два клапана, которые работают от переменного тока в 220, подводятся сюда. В зависимости от цикла стирки и стадии, на которой он находится, работает или один, или второй клапан. Смотрим дальше. Вот это селектор выбора программы стирки. Кнопка пуск, с помощью которой мы запускаем эту стирку. Также клавиши дополнительного функционала. Регулировка отжима, таймер отсрочки. Сильно загрязненные, дополнительное полоскание, и когда-то была легкая глажка. Просто выпала клавиша. Ну да, кнопка там есть. Выглядит это все вот так. Дальше мы наблюдаем внутри датчик уровня воды. Вот это вот, к которому подведена шлангочка. Давление воздуха, которое сосется там внизу, я потом покажу. И УБЛ люка, устройство блокировки люка, которое закрывает дверцу с помощью вот этого крючка. Видим, вот здесь есть крючок, который заходит, вот видно сам УБЛ уже. Оп, щелчок. Потом туда идет 220. И он блокируется. Но об этом я расскажу немножко позже. Потом смотрим сетевой фильтр, который убирает помехи. И силовой блок. Итак, вид машинки сзади. Это у нас так называемый шилдик с информацией. Здесь вот крышку, которую нам надо снять для того, чтобы добраться сюда. Вот это клапан, напоминаю, наборной. Вот это сетевой фильтр, из которого выходит питание. Вот так вот это выглядит. Не переключаемся, смотрим дальше. Крышку сняли. Смотрим дальше. Датчик температуры воды, который отвечает за выключение тена, еще там некоторые функции. Ремень. Видим.
На ремне есть специальная маркировка. Вот она. 1230H. H это значит, что мелкий ручеек. Видим, есть с крупным ручейком. Шкив барабана. Вращаем, чтобы услышать подшипник. В принципе, претензий нет. Хорош. Так. Идем дальше. Тен. Он же нагреватель. Питание. 2 клеммы, который идет 220 вольт, и заземление. Фиксируется он внутри бака. Здесь вот гайка такая есть. Двигатель. Двигатель щеточный, обычный электромотор. Шлейф подключения, вот видно. И заземление. Вот это мы сейчас. Сливной насос видим там. Амортизаторы. Также видим сливной патрубок, который подведен, и вакуумная колба для датчика уровня воды. Такая вот канди. В принципе, машинка хорошая. Плюс то, что бак разборной, подшипничек меняется. Есть нюансы, конечно, которые заключаются в знании бренда. Вот. И если это будет делать не мастер, а в случае запущенный, то могут возникнуть проблемы, конечно. Вот. Дальше. На этом как бы что хочу сказать еще. Вот панель индикации видим. Шлейф, питание. Ну и, собственно, сам селектор. Силовой блок. Шлейф проводов. Диагностируется, в принципе, несложно. Поддается. Вот. Ремонт. Ну, оригинальные запчасти не из дешевых. На канди. Если оригинальные. На этом первая часть видео уже будет, скорее всего, закончена. Вот. Во второй части будут типичные неисправности и способы их решения. Так что ставим лайки. Смотрим вторую часть видео. Ссылочка будет в описании.